Назвіться, ну, будь ласка. Мене звати Любов. Любов осипана Кушинська. На сьогоднішній день в парламенті зареєстрований законопроект, він називається номер його 2033 а Цей законопроект він, фактично передбачає можливість перегляду таких справ, які були засуджені особи за вироком 60-го року. І якби у вас була така нагода, якби у вас була така можливість звернутися. До народних депутатів України, що б ви їм сказали? Що б я хотіла сказати, щоб вони привернули увагу до гірких долей тих людей, які безвинно знаходяться в цих всіх стінах і подали руку допомоги їм. Тому що якщо вони жінками, якщо є такі жінки, як я, знаходяться тут, а що говорити про мужчин? Скільки є таких безвинних мужчин, без вини знаходяться в тих тюремних стінах? Если беззахисна, беззащитна, она добиться справедливости не может. Она никому не нужна. Она просто никому не нужна. У нас сидит 24 женщины, всего-навсего 24. И не все, кто сидит на пожизненном заключении, они действительно именно виновны вот в такой степени. Кто-то защищался. Есть одна женщина, которые пришли, и которые хотели насиловать и убивать. И она защищала себя. Еще одна женщина, которая тоже оборонялась, но тем не менее все сформулировано и преподнесено так, что умышленное убийство. Их очень мало. Если есть среди нас 24 две три женщины, которые вот, ну, совершили Совершенно такое. Опасно. Да, но не 24. Понимаете, просто осудят а вот по одному человеку, судят всех. Есть семьи, которые ждут, дети. это женщины. это, это тяжело, правда, очень тяжело. Костина Екатерина Юрьевна. Э, родом с города Мурманска. Э, проживала в городе Луганске, э, в Украине. Сейчас в Верховной Раде зарегистрирован законопроект. Его номер 2033А. Вот там одним из критериев пересмотра уголовных дел и есть как раз э, критерий, когда э, лицо э, допрашивается в качестве Свидетели а потом встают подсудимым. Если бы у вас была возможность обратиться к депутатам Верховной Рады, что бы вы им сказали? Ну, у нас, допустим, в секторе вот, женщины, которые находятся, у нас получается, что в большей степени с, ну, с этих всех уголовных дел получается, что ну, у нас вообще женщины там чуть ли не маньячки, понимаете, хотя среди нас таких нет. И в большей степени, получается, женщины большую часть вины брали на себя. Я думаю, что нужно, чтобы принимался такой законопроект, чтобы мы имели право куда-то вообще возможность написать, хотя бы, ну, хотя бы попытаться пересмотреть уголовные дела и какой-то справедливости добиться. Шановные народные депутаты, благаем. Зверніть увагу до жінок Касуйте довічне ув'язнення для жінок за прикладом всіх європейських країн світу. Прошу звернути увагу на те, що у нас всього-навсього в Україні 24 жінки, з них 18 жінок з першою судимістю. Злочини різні. Не всі визнали свою вину. Потрібно вироки переглядати. Ми всі нам дії покладаємо на те, що ви привернете увагу, врешті-решт, на нас.